ссылочку. Для того, чтобы начать зарабатывать деньги, вам нужно зарегистрироваться. Ссылка для регистрации будет расположена в описании под видео и где-то вот здесь. Вам регистрации понадобится, вы введете свой email, введите одноразовый код с картинки, потом подтвердите, на email придет подтверждение, подтвердите, введите админ свой, и войдете в свой профиль. Вот я нахожусь в своем профиле. Этот сайт заключается в том, что вы приобретаете птиц, и эти птицы вам будут нести яйца, а яйца вы будете обменивать на монеты, на серебро. И серебро это будет считаться деньгами вашими. Я расскажу 12 способов, как можно здесь заработать. Первое это без вложений, второе с вложением. Без вложений. Вам нужно купить птицу, вы зарегистрируете свою будет 0 серебра, здесь ничего не будет. Вот, стоимость одной первой птицы 100 серебра. Чтобы без вложений вы просто приходите ежедневный бонус. Здесь будет такая табличка гореть, и вы нажимаете получить бонус. Я уже получал здесь бонус сегодня. И вы получаете бонус будете от 100 серебра, от 10 серебра до 100 серебра. Будет раскидывать рандомом. Вот люди получают 75 серебра. Вы можете нажать за 2 дня, вот за 24 часа за 2 дня получить сразу 100 серебра. Можете за 1 день, можете за 5 дней. Как повезет. Также с вложениями. С вложениями вот вы нажимаете пополнить баланс. И вы можете вложить сюда с помощью PR, Perfect Money, WebMoney, Kiwi, и других систем. Вот, например, набираете рубль, например, вы получите 100 серебра, сразу потянете птицу плюс 200 бонусов. Я посоветовал бы, конечно, начать заработать с вложениями. Потом вы можете здесь привлечь рефералов, ваших рефералов. То есть, друзей, например, ваших. Вы находите ваши рефералы, даете вот эту ссылочку, например, другу, да, он переходит по этой ссылочке, регистрируется, и вам будет от этого прибавляться 30%, вы будете получать 30% от каждого пополнения баланса, приглашенного вашим другом. И также вы получите, если группа принесет более 100 тысяч серебра, вам может принести. У меня пока нет, вот здесь будут расположены ваши рефералы, у меня пока нет, конечно. Я начал только зарабатывать в этой системе. Еще здесь можно деньги зарабатывать с помощью аукциона.